He's on. Не желаете им в гости? Муху пригласил паук. Верьте мне, мое жилище краще всех других вокруг. А теперь закончи мой стишок или умри, муха. Раз, два, три, четыре, пять. The killer wind came down without a warning, and no one had the chance to get away. It was a desperate solution. In all 3,400 man-made, these were frogs with bitter eyes. Hienoa. Nyt tuli valkeus. Joo, eli tosiaan niinku... Hei! Ahus. On no, niin, että tässä paikassa voi noita olla niinku... Hän se on taisteluparinakin. Hyvä tapa aloittaa peli taas. Ihan sotkemalla itsensä. Ei se muuten mitään, jos se musta stalkeri tulee, niin sitten on taas niinku... Ollaan ihan rikki. Kaikki paikat ihan rikki. Ja minä ku... Okei, toi on aika raaka näky kyllä. Miksikö ne vahtii tätä vajaa tässä? Niin, voisi sitten tehdä vähän suunnitelmaakin. Eli... Täällä on jotain. Tuolla on jotain. Lähdemme siis etsimään jotain. Tuo näyttää ihan kemikaaleilta. Jees, näitähän me tarvittiinkin nyt sitten. Ammustilanteen parantamiseksi. Upsista. Se on aika kuuma. Ja tutkaa jostain syystä. Aa! Niin mulla on tää tutka, niin se havaitsee, että tuolla on vartija. Tää olikin muuten ihan kätevä päivitys. Ai niin joo, ja syy minkä takia... Mä tosiaan niin kun... On nyt taas täysissä on se, että mulla oli pari ylimääräistä... laattaa mukana. Koska niitä pystyy tekemään. Okei. Ja me hiivikkäänkin radioaktiivisen alueen kautta kimppuun. Vaikka tekisi mieleen. Ketäkin on aika kuuma. Onpa tää pahuksen kuuma. Totta kai mä en meinannut huomata.
kun haluaisivat estää minua pääsemästä jonnekin. Näin, niitä on kolme. Jos ei ole kemikaaleja tai ruokaa, niin ei kannata pistää päätä tosta välistä. Bensaakin on... No. Tuliko rehellinen jumittuminen? Itse asiassa taisi tulla rehellinen jumittuminen. Kyh! Juutui radioaktiivisen paikkaan. Joo, hahmo ei liiku. Pitää ladata edelleen checkpointti. Столько лет в зоне, и все, чем таракан может похвастаться, это два комплекта офицерской формы? Будь осторожен, Игорь. Не угоди в пасть крысам. Se on muuten hyvin todennäköistä, että se tarkan vaan silloin joku rotan häntä kainalossa. Tiedä minkälainen kollisionboksi tässä tällä niinku pelihahmolla on, mutta se pitäisi tehdä sellaiseksi, toi tossa ei ole hirveästi väliä, että ei pysty niinku jumittumaan, mutta joskus se taas on näissä ihan mahdollista. Kysymysmerkkejä vielä kaiken lisäksi. Kyllä se sotilas on. Toki on sotilas. Se on hauska, kun näissä paikoissa, missä on nimenomaan luuttia, niin siellähän on sotilaitakin tietysti. Ainakin täältä löytyi polttoaine, tai siis tuota kemikaale. Igor tuli on, siitä on tullut vähän liian hyvä tässä tappamisessa. Oliko mulla mitään mukana? Ei ollut. Jaha, ja myrsky. Näkö veto, että meillä on taas se musta stalkeri kohta kimpussa.
Ага. Ты тут потерял чё, а? Знаешь парня по имени Таракан? Тут есть одна его вещица. Тебе что-то от братвы нужно, а? Тогда покажи, что у тебя есть, товарищ ученый. Я тебе не товарищ. Но может мы и договоримся? Что берешь на обмен? А что есть? Беру еду, припасы, лекарства. Полезные? Просто отдай его мне, и все на этом. Раз, два, три, четыре, пять. Охотник вышел погулять. Вдруг зайчишка выбегает и в охотника стреляет. Пиф-паф, ой-ой-ой. Вот умрет охотник мой. Он пополз тогда домой и сказал, что смерть — покой. Помоги мне, друг. Я ищу женщину, Татьяну Амалиеву. Жаль, твоя подружка. И что? Ну ты... Слушай. Ну, народ, и это меняет? Так у тебя... Ты меня... Все равно ее не ожид. Ты вроде говорил, что... Что у тебя есть? Что ты там говоришь? Один по... Извини, я передумал. Я нужен трубокам, да. Тебе же хуже. У нас в братве... Так? Прямодушная. Мне пора идти. Окей, там же. Братва Фурема! Игорь! Jätkää saa puhua myös niinku vatsasta. Täytyy saada nää asiat hoidettua innin. Kun stalkeri tulee paikalla. Lisää hallusinaatiota Tatianasta. Jaha. Tšernobyliittiä. Okei, raidetykki vai? Ei kannata mennä, tuli vähän ehkä tyhmää. Kuuntelee vaan tuota teknoo.
kyllä venäläisen peli ikinä. Niin noin... Mulla meni pari tota noin niinku terveyttä, tai siis metallilaattaa tuossa äsken. Koska stalkeri on poissa, niin keräilläs vähän sieniä. Tuli huono tuuri. Esimerkiksi Batman Arkham Asylumissa oli tällainen ihan koodattu, että niin kuin jos pelaaja yrittää hiipiä jonkun taakse, niin se ei käänny yhtäkkiä viimeisellä hetkellä ympäriinsä. Tuntuu huomattavasti sillain niinku reilumalta silloin se peli. Mä en usko, että toi nimittäin kuuli. Mitäs täällä? Aha. Tarakanin kiinteistö on vähän niinku... Sanotaan, että ehkä vaarallinen. Se ei itsekään tietenkään varmaan muista, että miten noi puretaan. Täällä on muuten hyvin tuota tavaraa taas vaihteeksi. Краще всех других вокруг. А теперь закончи мой стишок или умри, муха. Раз, два, три, четыре, пять. Охотник вышел погулять. Верно. Можешь ничего не бояться. Пока что. Лестнице поднимемся, увидишь ты тот час коллекцию диковинок, что я собрал для вас. А вот тебе и вторая часть загадки, настырная муха. Вдруг зайчишка выбегает. И в охотника стреляет. Верно? Такое везучее насекомое! О, нет! Канатты пуха сюда попытала. Я с вами не пойду. Поднявшись этой лесенкой, я попаду в беду. Слушай стишок дальше. Пиф-паф, ой-ой-ой. Вот умрет охотник мой. Ну ты даешь, настырная муха.
Ты зашел дальше, чем я рассчитывал. Но конец уже близко. Уверен, вы устали, проделав долгий путь. Вам предлагаю, муха, прилечь и отдохнуть. А теперь внимательно. Он тогда пополз домой? И сказал, что смерть — покой. Поверить не могу, что у тебя получилось, муха. Ну что ж, добро пожаловать! Наслаждайся! Офицерские шевроны. Думаю, они мне подойдут. Еще кое-что. Мой компьютер. У меня там 10 гигабайт информации о Чернобыле. Отлично. И что мне с ними делать? Умеешь Нортон Командером пользоваться? Запусти программу «Крысиный король». Файлы заархивируются и загрузятся в облако. Jaha, интернетiin vaan kaikki. Joo, sinä on se rottia. Часы уйдут. Я не спец, но звучит очень стрёмно. Давай сожжем все к чертям и уберемся отсюда поскорее. Ладно, я попробую. Говори, что делать, таракан. Разблокируй компьютер и набери Rapping Death. Все капслоком. Это запустит скрытый батник. Господи. Обожаю 90-е. Это, блин, огромная ошибка. Сейчас кунка сайл хирвей в отвалит. Погнали. Трипл. Ehkä nyt mun täytyy muuttaa historiaa, että tulee vähän paremmat välit sen kanssa. Ei revanssia mustalaiset alkerina. Poistumme paikalta ennen sitä. Привет, Игорь. Привет. О чем думаешь? Исследования Припяти иногда напоминают мне о подростковых годах. Я тогда жил в Москве. Мы жили в хрущевке, ужасной убитой квартире. Помню, я сам в таком доме жил. Квинтэссенция советской архитектуры. Нупеште ракеннеттуа Итаблогин. И тесные. Настоящая бетонная конура. Ученый мог бы сказать, что уровень ненависти между членами семьи обратно пропорционален площади квартиры. И каждый год эта квартира как будто становилась меньше. Поговаривали, что входные двери в этих квартирах такие узкие, что через них не пронести гроб. Никогда об этом не слышал. Это значит, что внутри лучше было не умирать. Понимаешь? Я все думаю, что же на самом деле произошло с моими родителями. Я даже на похоронах не был. Пришлось скрываться. Но это история для другого раза. Мне правда очень жаль, что с твоими родителями так вышло. У тебя есть минутка? Ага. О чем думаешь, Оля? О старушке, которую я когда-то знала. Ее звали Алина, она жила в нашей деревне, у нее было столько историй.
о революции 1917-го, коллективизации, голодоморе, фашистских танках, едущих через болото. О муже, погибшем в Великую Отечественную, о преследованиях со стороны НКВД, чернобыльской катастрофе. Ничего себе. Ей, наверное, лет под 100 было. Да, а она кабана? Была очень старая. Просто кремень, а не старушка. Постоянно ходила в леса и болота Припяти за травами и грибами, пока ее не убили скрытни. Такая бессмысленная смерть. Мне очень жаль. Она наверняка была храброй женщиной. Я как-то спросила ее, что помогло ей пережить все эти непростые времена. И знаешь, что она ответила? Я хотела жить. Вот так просто. Жизнь бесценна, и второго шанса прожить ее не будет. Поэтому я хочу, чтобы в моей жизни был смысл, понимаешь? Я не собираюсь умирать из-за глупой ошибки. Надеюсь, нам удастся этого избежать, и ты проживешь долгую и полную смысла жизни. Надо только выбраться отсюда. Ну, как говорил мой отчим Матвей, никто не хочет уходить со сцены, но приходится в итоге всем, рано или поздно. Привет, профессор. Хочешь прикол? У меня ведь нет выбора. Знаешь, когда я тебя впервые увидел, решил, что ты тот еще зануда. Короче, зацени. Мой дядя, Миша, ездил в Озерск, чтобы закупиться бухлишком и шоколадками на станции «Маяк». Это было в 50-х. Ну и странное было времечко, ух! Те, кто работали над атомной бомбой, имели доступ к любым деликатесам, о которых остальные могли только мечтать. Что тут скажешь? Я такую систему не одобряю, но ученых надо было как-то радовать. Говорят, им было проще раздобыть бренди, чем морковку. Так что они начали продавать еду жителям соседних деревень. И вот Миша... Господи, у меня нет времени на... Погоди, погоди! Сейчас будет самое интересное. Ага. В общем, дядя Миша связался с одной из работниц маяка. Хорошая девчонка. Вылезла к нему через дыру в проволочном заграждении. Миша уже подумал, что может у них будет... Это самое. Романтическая встреча. Типа рандеву. Может, рандеву? А я как сказал. В общем, увидела она Мишу. И сразу пушку на него наставляет. Ага. Чего? Ну так ёпт. И говорит ему такая. Бросай картошку с морковкой, или я буду стрелять. Но Мишу так легко не напугаешь. Он тот еще бабник. В общем, он шляпу приподнял и говорит. Прекрасная леди, подарите мне всего один поцелуй, и у ваших ног будет вся картошка мира. Ничего себе история. И что в итоге стало с твоим любвеобильным Парманамуты? Да расстреляли за спекуляцию или типа того. Вере не понравилось, как обстоят дела с безопасностью на станции, и он поставил десяток человек к стенке. В назидание остальным. Жаль. Любопытный был персонаж. Такая сука Селеви. Но он прожил отличную жизнь. И это главное. Рука. Снова слышу его голос, мышонок. Он шепчет. Крысиный король разговаривает с тобой? Не назвал бы это разговором. Больше похоже на... ощущение надвигающейся гибели. Ужаса. Он всегда где-то рядом. Скрывается в тенях. Я чувствую на себе его нечеловеческий взгляд. Словно он глядит на меня из преисподней. Кто такой крысиный король? Что такое крысиный король? Так будет вернее. Его разум непостижим для нас, смертных. Но я ведь могу как-то помочь. Ты уже помогаешь, мышонок. Ты моя правая рука в борьбе против сил крысиного короля. Но последняя битва моя и только моя. Почему? Как сказал один поэт, но не с тобой одним, зверек, такие шутки шутит рок. Хм. Ясно, ясно. Я, значит, зверек. А почему нет, мышонок? Привет, таракан. Я тут вот что подумал. А ты можешь меня чему-нибудь научить? О, конечно.
Ну, не. Я благословлен мудростью великого крысолова. И к тому же много времени провел в зоне. Могу дать тебе пару советов. Отлично. Тан ихан ер. Я готов учиться. Как ты уже заметил, мышонок, ресурсов в зоне немного. Поэтому так важно экономить материалы, когда занимаешься ремеслом. Понимаешь, мышонок, любой дурак может приготовить суп. Кидаешь кучу всего в кастрюлю, добавляешь воды, ставишь на огонь и надеешься на лучшее. Секрет в том, чтобы запомнить правильные пропорции ингредиентов. Это касается не только готовки, но и любого ремесла в целом. Я покажу тебе, как это делается. Но сначала найди два воспламеняемых ингредиента и один механический. Я их спрятал тут рядом. Так что гляди в оба и шевели ушками. Я не хочу до ночи тут торчать. Поспеши. Se on vähän innostunut ja kätkenyt enemmän näitä tavaroita tänne. Нет ничего важнее знания. Ты должен точно знать, для чего служит каждый ингредиент. Только так ты сможешь максимально эффективно использовать материалы. Неплохо. Да, несмотря на все твои ученые степени, обучение идет туго. Но ничего. Мы из тебя еще сделаем живучего мышонка. Ты хорошо поработал, мышонок. Теперь тебе будет проще справиться с крысами.